привет, не могу не прокомментировать событие, которое произошло в последние дни. Это взрыв, точнее теракт в городе Киев. Можно так назвать, это рязанский сахар. Эти утырки от власти срут нам в уши, что взорвался там какой-то газ, но газ так не взрывается. Там занавески не обгорелые висят, которые просто пыхают. Я дам ссылку на разрушители легенд, они проверяют, как взрывается газ, показывают. Причем у них там идеальное оборудование, они перемешивают газ, смесь должна быть однородная при идеальной концентрации. И то она не дает взрыва, там не панели, максимум стекла выдавливаются. Возникает пожар, всегда при взрыве газа возникает пожар. Эти утырки срут в уши про какой-то там газ, Если бы вас травил бы газ, вы через полчаса уже не могли бы находиться у себя в квартире, Потому что все теракты, которые они, промаргивают, потому что они там, ширкой торгуют, это СБУ, наркотой продают, это, бизнесмены херовые, Как они у нас проморгали в Днепропетровске, теракт, когда начинил, придурок, трубу чугунную порохом, и хотел подорвать на подоконнике, потому что объяснял малолетке, как его подключить, почему на подоконнике выбило нахрен окна, там выкидывало все, как при взрыве, который показан в Киеве. Вот. Потому что, чтобы не видно было в комнате свет был выключен, а на подоконнике он ей показывал. Да они что-то не так соединили, и нашпиговала ей чугуниной голову, отъехала, а ему руку оторвала. Вот так вот. Если бы труба была даже обыкновенная, она не дает осколков, максимум там, харю опалила порохом, да и все, глаза повыбивала. А там конкретно нашпиговала голову чугунными, этими кусками, Зато они там, пишут нам постеры, как они там за нас переживают, Запомните, никогда, никакие спецслужбы вас не охраняют и не это. Они свои интересы отстаивают, там что там штрутся, шмутся там свои, бизнес у них, бабло косят, капусту шинкуют, Это очередной теракт, Может, не специально, может, кто-то придурок мину хотел там противотанковую разбирать, но это не взрыв газа, Посмотрите видео, когда делают идеальную концентрацию. И как у них все вспыхивает, как у них все обугливается в комнате. Там шторы висят, показывают, с коптера шторы, вот эти с клеенки, которые, просто сразу же полыхнули, вот эти которые в ваннах вешают, занавески, они висят целые, И сразу нашли какого-то малолетку, который рассказывает, что про денежек дали ему, наверное, сразу же, ой, это тут газом воняло, да идите вы в жопу, Как говорится, хуй от гусиной шеи можем отличить, не переживайте. Еще раз говорю, максимальный репост, смотрите, показывайте, как говорится, соседям объясняйте, это не взрыв газа. А то уже там и ведущая в новостях, ой, заручники газификованных будинков. Да пошла ты в жопу, дура, коза, тупорылая. Мы физику учили в 8 классе, мы знаем, что такое взрыв. Взрыв — это горение со сверхзвуковой скоростью. Взрывается только вот так, как они показали. Гремучая смесь из водорода и кислорода в идеальной пропорции. А воздух содержит еще кучу других газов, кроме кислорода. И концентрацию подобрать, чтобы взрыв, чтобы, дом, разворотило, нахрен. Невозможно, Не срите нам в уши, мудаки конченые, Ну и что? Ссылка на взрыв, как взрывается по-настоящему газ, смотрите в описании. Всем пока, до новых встреч.